А вы знали, что чихание – это защитный механизм организма, который помогает избавиться от раздражителей, таких как пыль, аллергены и инфекции? В момент чихания происходит резкое сокращение мышц диафрагмы. Скорость воздуха при чихании может достигать 120 метров в секунду, а давление около 100 мм ртутного столба. Именно поэтому не рекомендуется сдерживать чихание, так как это может привести к травмам, например, повреждение барабанной перепонки или сосудов. Вот так вот.